И здравствуйте, всем привет, с вами Вафур, и как всегда играем в 1.5.2, пока что это мое, в общем, недавнее видео, в общем, и сейчас я вам покажу, да блин, что за хрень, мой вот этот вот замечательный камин из золотых блоков. Так, труба. Значит, работает он на исключительно Redstone и раздатчики. В раздатчиках у меня, вот как видите, фаерболы. Так, и сейчас я вам покажу, как он работает. И вот работает он вот так. Так, и получается здесь сразу у нас появляется, огонь, короче. Сейчас, подождите, я немножко поделаю, чтобы было красивее. Нет, даже так, вот так. Наверное, лучше будет. Сейчас. Итак, заметьте, обязательно нужны блоки, которые не горят, иначе все у вас горит, и, короче, весь дом тоже, если будет в доме камин. Нажимаем, и у нас все вот так заливает. Раз, нажимаем второй раз, и вода забирается обратно. Так. Как же его построить? Так. Надеюсь, у меня сейчас все получится, и сейчас я возьму. Итак, нам потребуется любой блок, я возьму золотой, стеклянная панель, кнопка, ведро воды, красная пыль, повторители, не нужен, повторители, так, Netherrack, где он, вот он, Netherrack, Fireball, но это все потом. Так, тогда ведро воды тоже потом положу, и нам нужны повторители. Да, как раз у нас осталось, нет, не осталось, ладно, ведро воды сейчас возьму, а Fireball потом. Итак, сейчас я вам все покажу. Сначала поставлю день. Time. Saturday. Так, время. В общем, не важно. Короче, так, как устроиться? Значит, нам нужно вырыть ямку в 3 блока. Да, в 3 блока и поставить туда, в общем, можно это в 4, давайте вот в 4 сделаем блока. Так, теперь ставим на высоте, например, вот на такой, сейчас, нет, низко, вот на такой высоте ставим раздатчики. И вот раздатчик раз, и, в общем, таких ставим 4, понятно, да? Сейчас, подождите. В общем, ставим раз, два, 3, 3, и 4 вот здесь. Вот так. Все. Должно все сработать будет потом. Так, значит, отсюда все убираем. Вот так оставляем. И делаем своеобразные ступенечки. Так. Сейчас. Так. И вот так. Вот. Теперь. Нет, не так. Простите, что я туплю, но, в общем, я его делал давно. Это, собственно, моя собственная версия. Можно где-нибудь найти. В смысле, вернее, конечно, механизм сам не совсем мой. Я его нашел. Собственно, и не сам придумал. Но некоторые модификации тут у меня свои. Не помню, на чьем канале я уже видел это видео. В общем-то, какая разница. Так. Сейчас. Сейчас я даже не знаю, как лучше построить. Давайте вот так оставим здесь это, а вот тут будет у нас стенка, да? Так, теперь берем Redstone и проводим. Сейчас. Так, стенка у нас будет вот так. Так, стенка у нас будет сейчас вот до сюда, например, да? Так. Здесь у нас будут стоять стеклянные панели вот на этих золотых блоках. Так, вот будет у нас стенка. Трубу я не буду вам, конечно же, строить, правильно? Вы и сами построите, если вам трубу понадобится. Так, в общем, все вот это дело закрываем, бяку всю эту. И так вот. Теперь мы ставим вот сюда. Вот так. Так. Конечно, закрыли всю эту хрень. Вот. Так. Да, еще забыл кое-что. Вот сюда вот мы еще один раздатчик ставим. Вот этот. Вот так. И от него проводим красную пыль. Вот. Так. Стоп, сейчас, подождите, я запутался. Да.
повторите, значит, сюда, да, а вот сюда уже красную пыль подводим сюда. В него, значит, мы запихиваем воду. Вот так. Теперь закрываем все это дело стеклянными панелями. Блин. Позор. Вот, сейчас. Вот, закрываем все это дело стеклянными панелями, а теперь, ну, собственно, закрываем. Можно, конечно, прутиками поставить, как типа по фэншую, около камин, ну, понятно, да? Так, теперь нам нужно прожить вот тут небольшую ямку, чтобы... И теперь делаем вот так. И я соврал. Ростом мы проводим вот так. Значит, тут копаем... Нет, вот так даже проводим ростом. Вот тут копаем один блок вниз, потом так. И проводим ростом до самого края. Блин, что такое-то? Проводим ростом до вот прям до сюда. Вот, то есть вот этот последний блок. Вот здесь вот должен быть последний блок ростом. Тут вот будет последний блок редстоуна, вот здесь. И вот это все нам нужно провести. Так, теперь мы это, ну я это не буду закрывать, честно, если честно, лень. Так, и так, я очищу инвентарь, чтобы побольше. Так, у нас 4, да? 4 разные. И берем 4 стака огненных шариков. Вот зачем мне курить? Так, 1, 2, 3, 4 стака огненных шариков и, собственно, закладываем. 1, 2, 3 и последний 4. И надеюсь, я не опозорюсь, у меня все получится. Ну просто я этот камин уже, знаете, сколько раз пытался строить. Так, раз, и вот у нас огонь загорелся. Нажимаем вот сюда, и у нас заливается вода. Нажимаем второй раз, то есть только одно ведро воды ставим, поскольку нажимаем еще раз. То есть вот смотрите, вот ведро воды. Нажимаем, ведро воды опустошается. Нажимаем еще раз, ведро воды опять набирается вода. Так, и я надеюсь, вам понравилось, а может и не понравилось. В общем, пишите в комментариях, если я вдруг какой-нибудь там что-нибудь не так сделал. И всем пока, с вами был Вафу, всем ставьте лайки, всем пока.